Артем, ты что, только что поцеловал меня? Да. Зачем? Ты хотел чихнуть, но тебе нельзя это делать, поэтому я тебя поцеловал. Ты спас мне жизнь. В этом нет ничего особенного. Первый день завершен. Пожалуйста, пусть будет что-то несложное, как и вчерашнее. Нельзя истекать кровью? Ладно, значит, никаких кровавых носов, досок с гвоздями и никакой природы. Айдар, смотри, куда кидаешь. Извини, брюзга. Сегодня мне нельзя пускать кровь, а ты чуть не попал мне по лицу. Хотел бы я иметь такое проклятие. Почему тебе всегда достаются такие легкие задания? Ничего не бывает легким на неделе смертельных игр. О, Наташа, ты не поможешь мне раздать листочки? Конечно, мисс Элизабет. Это тебе. Спасибо. И это тебе. Ой, порезалась об бумагу.